Здравствуйте, уважаемые подписчики. Казалось бы, скоро вот уже через день, 8 марта, должно быть, ну, хотя бы какое-нибудь весеннее настроение. А у нас вот такая вот сумасшедшая погода. Метель. Все спрятались. Все убежали. Вот такая вот погода. Заметает с самого утра. В этом году, конечно же, погода нас сильно удивляет. Включился в крольчатнике уже свет. Сильно удивляет погода, потому что как ни в одном году еще так не было. Вот такая вот метель. Красота, но, конечно же, погодная. Так, минус 10 на улице. Особо не нарадуешься. Вот такая вот красота. Как говорят, зима зимой, а обед должен быть по расписанию. Многие подумают, вот, хвастается мясом. Это мясо для собак. Привез опять просрочку. Это костные остатки. То, чем кормлю. У нас костные остатки. 42 рубля за килограмм. Здесь у нас вот масса. В принципе, неплохо идут. Особенно вот в кашу. Они уже измельченные. Поэтому очень легко мешаются. Курица, кости говяжьи, тушка куриная. И здесь тоже такие суповые наборы. Это индейка, курица и говядина там кусками. В общем, такой перебор. Всего по чуть-чуть. Вот, это все варим. Добавляем в каши. И потом уже по вареному куску после каши кидаем собакам как такой прикорм, норму в сутки. На таком питании чувствуют они себя довольно-таки неплохо. Даже несмотря на то, что беременные вес не сбрасывают. А это уже хороший показатель. Поэтому в целом я думаю, что все будет хорошо. Вот, и мы все вытянем. Будем также хорошо, интенсивно кормить. Ну, конечно, ждать малышей. Сейчас пойдем варить каши. Кормим курочек. Принес комбикорм, раскидал. Водичку свежую налил. Сейчас они покушают и пойдут все водичку пить. Курей кормим 2 раза в день. Даем им комбикорм чаще всего. Комбикорм для несушек. Содержит все необходимое для их такого полноценного вот сейчас развития. Стали уже давать для несушек, потому что они стали уже намного активнее нестись. Кстати, неслись фактически всю зиму, за исключением там 3 недель, когда у них такой перерыв был. И, конечно же, на улице были максимальные морозы. Поэтому я думаю, что вот это как-то у них совпадает. И они чувствуют это все и берут себе перерыв. Конечно же, если бы это здание было прям вот такое основательное, хорошее, да, я думаю, этого перерыва не было бы вообще. В этом году, как я уже не раз говорил, будем активнее заниматься птицей.
Поэтому я думаю, что вот немножко вот поспособствуем этому и, возможно, успеем что-то еще придумать для них. Одно здание-то у нас точно есть. Здание в большей степени пойдет на бройлера. А вот для породной птицы, думаю, еще надо будет поработать и что-то придумать, потому что хочется, чтобы рентабельность была вообще стопроцентной. И вот этих вот застоев несколько недель, чтобы не было вообще, потому что в целом должна окупаться птица. Она и так окупается, но мы всегда стараемся по максимуму, чтобы была вот эта максимальная доходность и прибыль с каждой единицы. Поэтому, конечно же, нужно основательное такое теплое помещение с контролем климата, вентиляции, вот, чтобы там легко было убираться. Такие хорошие основательные полы. Ну и планирую как бы стелить эти полы стружкой для того, чтобы опилками, для того, чтобы там было чисто. Козочка у нас за целый день уже съела все сено. Остались только палки. Забивал кормушку буквально вчера. Приносил, вот немножко оставила комбикорма. Но в целом все хорошо. Кормим мы ее все поосновательнее и основательнее. И уже прекращаем с всеми процессами доения. Делаем это очень плавно. Плавно делаем это для того, чтобы не формировались какие-то вот такие застойные процессы в вымени. И чтобы, в принципе, это было не болезненно для самой козочки. То есть начинали убавлять. Сначала доили каждый день. Ну, летом это было даже 2 раза в день. А потом мы стали доить уже 1 раз в день. Потом стали пропускать уже 1,5 дня. Потом целый день. Вот сейчас уже начали. Это первый раз, когда пропускаем уже 2 дня. 2 дня. Потом пойдут 3 дня. И потом будем просто вот такие остатки, излишки. То, что остается у нее, собирать еще. Но в целом уже вот такого полноценного процесса доения нет. Вот. Прощупывал, вроде шевеление, биение там есть. Все хорошо, но вот насколько я прав и насколько мой опыт мне не даст такого сбоя и ошибки. Надеюсь, что все будет хорошо, потому что в противном случае мы потеряем молоко на целый год. Фактически уже до следующего сезона. Вот, и не будем получать даже этого, что получали. А давала она нам по литру 300, по 1,5 литра. Ну, там, если мы бы еще все это дело стимулировали, она бы давала еще больше. Вот, я думаю, что смело бы нам, наверное, 2 литра бы точно выдавала. Поэтому посмотрим, насколько мы правы, насколько все вот хорошо будет. Как говорят, время покажет. Ладно, не будем ее пугать этим светом. Пойдем смотреть остальных. Да, Манька? А еще нужно принести сено и забить ей полностью кормушку сеном, потому что до завтрашнего вечера
у нее должно быть сено на постоянной основе. Вода плюс вот эта каменная соль, это то, что на постоянной основе, помимо вот тех прикормов, что мы делаем. Пойдем за сеном. Покушать одной засранки неугомонной. Ей что снег, что ветер, что дождь, вообще без разницы. Она у нас такая, без каких-либо ограничений. Ничего не боится. И любая погода вообще без разницы. Да? Даже натоптала свою тропу. Ждет, чтобы кинули в миску. Сейчас накормим эту и пойдем смотреть вторую. Что там наша беременная делает. Да, волчица-то моя. Ладно, не будем, а то у нее сейчас слюни потекут. Сейчас накидаем каши, потом кусок мяса. И пойдем смотреть вторую. Ждешь, ищешь, что тебе что-то кинули, да? Сейчас накормим мою каракатицу. Вот она что делает. Любит все, что у нее в излишке, значит, надо спрятать. Спрятать, ну, не знаю, инстинкт такой у собак. Они прячут все, потому что потом в дальнейшем заготовка для щенков. Для щенков. Вот тут вот каша замерзла. И она все понапрятала. Посмотреть, нет ли нигде мяса, потому что я давал ей мясо, она тоже носилась сюда, прятала. Вот. Ну, я думаю, что потом-то мы поменяем. Еще один раз все тут переберем. Переберем, потому что у нас такая засранка. Все понапрячет. И сидит, ждет. Вот, тут уже миску спрятала. А вот смешная. Вот, пойдем посмотрим, что делает. Что делает? Она вон с ведра уже. Вот хапуга. Что, каракатица? Кушать хочется? Да? Вот надо будет твою миску растопить тебе. Потому что это не дело. Замерзла твоя каша. Чего оставила, не съела? А? Ты, карапуз. Карапузище. Вот, ну ничего, ладно. Растопим, снимем. Сейчас дадим побольше. Половина свободная есть. Потом еще докинем. Вот и растопим эту кашу. Ничего страшного, она у нас никуда не пропадет. Включилось мое освещение. Вот такой большой ставят. Тут полностью весь двор. Все сельхозпостройки освещают. Прям мощь. Вот и довольно-таки экономно. Убежала смотреть, что где спрятала. Сейчас кинем ей каши и пойдем дальше. Вот она бежит. Что, погода не радует, да? Погода не радует. Целый день сидела там внутри, не выходила. Если овчарка постоянно на улице, то это такая дама. Неженка. Чистюля. Побежала обратно. Все, не хочу сидеть. Ладно, идем кормить ее, а то голодная, ждет покушать. Наша метель нифига не успокаивается. К ночи все сильнее и сильнее становится. Уже не раз МЧС передавали, что сильные порывы ветра. Вот переживаю, конечно же, за электричество, потому что в минус 10 не хочется остаться без света. Сумасшедший ветер, очень сильный, чтобы не порвал провода. Конечно же, свет не выключили.
зимы, но с другой стороны и опасно. И опасно. Вот такая вот красота на улице. Вот проверяю еще один раз самочку, отгуляла она или не отгуляла, потому что дней 10 уже прошло, и вот 5, ну, в среднем 5 дней после того, как она отгуляла, случка произошла, да, вот через 5 дней можно проверить, опять кинуть к самцу и проверить, отгуляла она или не отгуляла. Самец не особо обращает на нее внимание, она кричит, не дается, значит, все произошло нормально. С первого раза. Вот она ни в коем случае не хочет останавливаться, не дает ему возможности даже хоть как-то на нее прыгнуть. Тут же он выглядывает. Отсадил уже малышей от мамки. Вот они у меня. Какие маленькие, хорошие. В принципе, 45 дней хватает, поэтому больше я с мамкой не оставляю, потому что они очень сильно высасывают ее. И чтобы сильно не высасывали, надо их убирать. Тут у них еще пока нет деления на девочек-мальчиков, поэтому в целом они просто так вот смешаны все вместе. А потом уже вот эти две клеточки мы разделим их на пацанов и девок. Пацанов и девок, потому что в целом, чтобы они не начали друг друга гонять. Вот. В чем специфика Хиколи Панона? В том, что они довольно-таки попозже начинают уже проявлять вот эти вот лидерские качества и позже начинают как-то вот драться и гонять друг друга. То есть вот этот вот процесс роста у них, спокойный процесс роста, без того, чтобы были драки между самцами, без того, чтобы определялись лидеры между самцами и самками, у них все гораздо позже. Поэтому вот это очень-очень приятно. Потому что если брать в сравнении с Калифорнией, у меня Калифорния такая больше мясная Калифорния, вот эта Калифорния очень рано начинает такие лидерские свои качества проявлять. И самцы начинают очень рано драться и растут намного медленнее. Их приходится отселять, искать дополнительные ячейки, куда посадить, чтобы было, конечно же, место свободное. Поэтому вот такая специфика с ними. С хиколями, панонами все гораздо попроще. Не знаю, мне так показалось или нет, но вот в зимний период времени гораздо больше самцов как-то рождаются. Может быть, это такое субъективное мнение, но, по крайней мере, мне так показалось. Разделить их разделил, пускай растут, а потом дальше мы уже, конечно же, конкретно их поделим на пацанов и девочек. И уже от этого
они меньше также будут друг друга гонять, да, и не будет рисков, что в очень раннем возрасте девочки отгуляют, покроются. Поэтому это тоже огромные плюсы. Вот тут вдоволь корма, и на откорме у меня максимально полные кормушки, кушают вдоволь, поэтому всегда по максимуму, чтобы у них было что есть. Вот, кролик на откорме не должен быть голодным. Раскидал всем корма. Теперь пора бежать домой уже. Хватит на сегодня.